После более чем 200-летнего пребывания в составе Кабарды, восточная часть Молгобекского района вновь возвращается в состав Ингушетии в результате административной реформы 1867 года в Терской области. Ингушевский военный округ разделить вместо существующих ныне двух на 3 участка – Горский, Назрановский и Псидахский. Вновь образуемый Псидахский участок составить из приобретенных от князей Бековичей Черкасских и из оставшихся в их владении земель с поселенными на них аулами – Кескем, Псидах, Сагопш, Бековичей и Ахбурзе, с присоединением к ним от Назрановского участка земель, заселенных аулами Эльберт, Верхним, Средним и Нижним Очелуками. Военный министр, генерал-адъютант Милютин. Начавшаяся в 1817 году Кавказская война имела тяжелые последствия для ингушей как на равнине, так и в горах. Большими потерями оборачивались для ингушей карательные экспедиции царских войск вглубь гор. Страшному разорению подвергся и Йовлай-Мохк. Впервые с момента их постройки горели Тыш-Йовли, Керд-Йовли, Никот. 15 июня 1830 года войсками под командованием генерала Абхазова были взорваны башни и склепы Тыш-Йовли и Керд-Йовли. Отказавшиеся прислать старшин для присяги и выдать аманатов, писал о его жителях в своем официальном донесении об итогах операции наместник Кавказа Паскевич Ереванский. Никот был взорван войсками барона Розена в 1832 году. К концу Кавказской войны царское правительство заканчивает процесс заселения плоскостных ингушских земель казаками. Была создана сеть казачьих станиц, Сунжинская линия, которая опоясывала всю территорию Ингушетии, отрезая ее плоскостную часть от горной Ингушетии. Илдырхагала, где проживали представители рода Цичуй. Карабулакская станица была заложена. На месте поселения Серали-Апиева возникла станица Троицкая. На месте поселения Куре-Алиева из рода Леймунь возникла сначала станица Слепцовская, Ахборзи из рода Гагиевых, а возникла станица Асинская. На месте поселения Боташюрт из рода Белхорой возникла станица Михайловская. В 1860 году были изгнаны из своих домов и жители древних ингушских селений Ангушт и Ахки-Юрт. На их месте возникли станицы Тарская и Сунжинская. Часть жителей этих поселений, этих районов переселилась не только вглубь Ингушетии или в горы обратно. Часть жителей этих бывших поселений переселилась в Турцию. Большую часть ингушских мухаджиров составляли именно бывшие жители новых казачьих станиц, оставшиеся без крыши над головой и всяких средств к существованию.